Я иду по авеню, неровно думаю. Хотел прожить день нормально, снова натворил хуйню. Человек проблема, вечно живу на измене. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом. Но я зарягаю бабку, соседку, вон и фанси. Пусть вместо отдыха в парке себя зафармят бабки. Дэпну хату в казик и всю свою зарплату. Зачем? Да я сам не знаю. У меня свистит башка. День и ночь я молюсь, чтобы кто-то вылечил голову мою. Стать другим не могу, такой башки не пожелаю врагу. Ведь перевел дедушку я через переулок. Оказалось, там нельзя, и он сел нафиг шуток. Рассказал анекдот прохожий, чтобы не грустила. Уже знал, что всю мою семью вчера сбила машина. И вот так всегда я хожу туда-сюда. Ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук.